Ну покажи еще разочек. Ну пожалуйста, что тебе жалко что ли? Ладно, ладно, последний раз. Ура! Значит, смотри. Вот твой жиденький, да, вот он. Он колбаса. Вот рыбка лежит где-то тут. А вон холодец, он видел? Пахнет Трясется. как. Тебя боится. Пускай боится. Ну ладно, все, посмотрели, хватит. Нормально тут все. Мое, все мое.